Спасибо, Татьяна Сергеевна, восьмой этаж. Да -да. Здравствуйте. Меня зовут Татьяна, фамилия Сытник. Я живу в городе Светлотарск. Я работала всю свою сознательную жизнь в школе, в школьной библиотеке. Я библиотекарь по специальности. Очень люблю детей. Библиотеки я отдала 28 лет, потом я работала немножко директором за Просто так, когда сократили. На данный момент у меня как бы сложились очень как бы тяжеловато положение. И я обратилась в ваш фонд чтобы вы мне помогли приобрести лекарства. Я получила деньги, за которые я очень благодарна вам, особенно когда они приходят вовремя и на нужную вещь. Я приобрела себе лекарства и надеюсь, что с вашим добрым сердцем мне это все поможет. Я всегда буду воспоминать благодарностью. И молиться за вас. Ну, мы тоже. Очень Чтобы у вас никогда такого не было, как у нас. Пусть минет это чаша всех. Спасибо большое.